просторах Тихого океана зарождается ветер-проказник. С этого голубого экрана улетает он, многих событий участник. Превращается он в ураган, разрушая все на пути на своем. Невидимый этот титан может стать на пути на твоем. Леса, моря, океаны подвластны ему навсегда. Волны идут, великаны, не успокоится он никогда. Несется он сквозь города, людей повидал он немало. Но есть одна вот беда, злую шутку с ним все это сыграло. Ведь он постоянно один, обречен он на это, увы, и сам он себе господин, дела его таковы. И будет он дуть постоянно, и злого умысла вовсе тут нет. Ответ искать непрестанно, нигде которого нет. Простой совершенно вопрос, элементарнейший в общем ответ, и он бы устроил допрос, свидетелей только вот нет. Кто бы знал бы причину, чтобы ему объяснить про страшную его просудьбину, почему должен вот так вот он жить? Он силен и он могуч, видит много он людей, он гоняет стаи туч, но один он хоть убей. Будет дуть он постоянно, огибая шар земной, искать ответы непрестанно, но не найдет себе покой. Он останется один средь людей и городов. Сам себе он господин, это ветер, он таков.